На дворе 18 июля 2024 год. Вдруг что-то стало тихо. Выглянула я в окошко. Думала, что все рабочие пошли на обед, а ничего подобного. Кто-то все-таки работал. Работал. Тут я, значит, приблизила камеру, и звуки прекратились. В общем, лето, жара. Гляньте, какое красивое небо. Стамбул-Сити. Мало кто работает, так много автомобилей на стоянке, кто-то тут коврики свои сушит. В общем, такие дела.